Голод, она звучала одинаково. Мы сейчас закончим здесь, и после этого с оружием разворачиваемся и идем на И ни одна тварь не взлетит. У нас единички такие, что никто никуда не будет. И мы спросим их, почему мы здесь и кто нас спасает. Я прекрасно понимаю угрозу этой ситуации, я прекрасно понимаю угрозу хаоса в стране, но эти настроения озвучивают не просто добровольческие батальоны, которые где-то собираются Это люди, которые являются командирами регулярных частей армии и спецназа. Есть, поэтому угроза реальна. Я, я пытаюсь это донести уже не один месяц. Сам я в августе тоже повоевал. Не могу сказать, что успешно, но повоевал. И то же самое звучало из уст всех. Так, ну что, ты же пойдешь, правда? Ну посмотрим, пойдем, конечно. Разбираться надо. То есть, вопрос... Поэтому тот вопрос, который вы задали, что это настроение или проект, я скажу честно, что это настроение. А кто его именно сможет этим настроением, зависит только от нас. Возможно, это будет ФСБ, возможно, это будут какие-то националистические силы, возможно, это будут патриоты, которые смогут это остановить, перенаправить эту энергию в нужную. Все зависит только от нас. И с этой целью, естественно, люди идут параметры для того, чтобы, если наши идут, если будет армянский снайпер, называемый расстрел рады, который в принципе очень вероятно, чтобы были люди внутри рады, которые покажут, кого стрелять, кого не стрелять, а может лучше все-таки подождать и сделать. Я понимаю, что сидят трусливые депутаты в которые под давлением готовы подписать все что угодно, но под давлением готовы создать люди. То есть вы видели, что уже один батальон с оружием разворачивался, шел на Киев. И нам только, честно скажу, везет пока, что нет командира, который их объединит и скорбит. К сожалению, или к счастью, думаю, ну, что нового полковника или чета, там нет. Пока. Или пока нет. Но к тому, что, что это опасно, реально все должны быть готовы. И если наши правители думают, что можно от этого отмахнуться и просто как-то какими-то драконовскими мерами эту начали погасить, то потому что страх людей пропал. Мы это видим, видим по как, возможности иллюстрации при помощи мусорных баков. Дай Бог, чтобы эта энергия была перенаправлена только таким образом. Дай Бог, чтобы люди прошли только через мусорные баки, а не через расстрел.